Уважаемый господин президент, мы подробно обсудили весь комплекс вопросов российско-сербского взаимодействия к памятникам и захоронениям русских и советских солдат. На хороший уровень вышло российско-сербское экономическое взаимодействие. В 2018 году двусторонняя торговля составила $2,1 миллиарда. В январе-сентябре взаимный товарооборот вырос еще на 9,5%. Российские капиталовложения в сербскую экономику превысили $4 миллиарда. В числе крупнейших инвесторов наша энергетическая корпорация «Газпромнефть», которая вложила в дочернюю фирму нефтяная индустрия Сербии около $3 миллиардов и до 2025 года намерена инвестировать еще $1,4 миллиарда. Направлением сотрудничества России и Сербии носит характер подлинно стратегически важная для всех нас дата – 75 лет победы в Великой Отечественной войне. Россия является ведущим поставщиком газа в Сербию. Объем экспорта газового топлива сербским потребителям в прошлом году превысил 2,5 миллиарда кубических метров. Сербия подключилась к строительству газотранспортной системы, являющейся наземным продолжением газопровода «Турецкий поток» в Южной Европе. Укладка труб по сербской территории будет закончена в ближайшие недели. Достигнута договоренность об увеличении мощности расположенных в Сербии подземных газовых хранилищ с 750 миллионов кубических метров до 2 миллиардов кубических метров. Убеждены, что реализация этих масштабных энергетических проектов поможет заметно укрепить энергобезопасность не только Сербии, но и всего Балканского региона, да и Европы в целом. Компании из России оказывают содействие в развитии транспортной инфраструктуры Сербии. В частности, при участии РЖД ведется модернизация сербских железных дорог. Создается современный диспетчерский центр, который позволит существенно повысить скорость и эффективность перевозок. Российская сторона предлагает помощь в обновлении авиапарка сербского национального перевозчика Air Serbia. При этом готова не только поставлять самолеты отечественного производства, но и организовать в аэропорту Белграда региональный центр технического обслуживания и ремонта российской авиатехники. Что касается ситуации вокруг Косово, наша позиция остается неизменной. Основой для урегулирования должна оставаться резолюция 1244 Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, в которой зафиксированы фундаментальные принципы мирного разрешения косовского кризиса. В их числе уважение суверенитета и целостности территориальной, а также адекватное обеспечение законных интересов всех этнических групп, составляющих население региона. При этом Россия готова поддержать возможные компромиссные решения косовской проблемы, если таковые будут достигнуты между Белградом и Приштиной. Мы, безусловно, поддержим позицию Сербии. Компания «Сагаз», которая предоставляет широкий спектр финансовых услуг физическим. Сербия будет обеспечена газом. В любом случае. По различным другим маршрутам. Значит, вопрос, который сегодня обсуждался, вопрос увеличения поставок в Сербию в связи с ростом экономики. Увеличиваются потребности Сербии в первичном источнике энергии. Želim da obavestim građane Srbije da smo imali veoma dobre razgovore. Politička saradnja je takva da mi računamo na podršku Rusije u svim međunarodnim forumima, institucijama i organizacijama, ali i Rusija računa na našu podršku. Ne postoji dokument za koji bi Rusija glasala koji je protiv interesa Srbije, ali jednako tako ne postoji ni jedan dokument, ni jedan akt za koji je Srbija glasala, a koji je bio ili koji bi bio protiv interesa Ruske federacije. Mi smo zahvalni za podršku međunarodnom pravu, ali za podršku Srbiji po pitanju Kosova i Metohije, očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije. Ja sam preneo predsjedniku Putinu moja nevelika očekivanja u budućnosti po pitanju pregovora sa albanskom stranom, pre svega imajući u vidu njihove izjave, njihove najave, ali i pokušaje da se dodatnim pritiscima iskamči samo priznanje nezavisnosti
a da Srbija ništa ne dobije. To nije moguće, to nije realno i to se neće dogoditi. Zahvalan sam Ruskoj federaciji i predsjedniku Putinu na tome što nam tu pružaju stalnu i čvrstu podršku. Odlučivao Putin u Rusiji da ne bismo bili ni bombardovani. Mi takođe, dobio sam uveravanja predsjednika Putina, gospodina Millera i svih drugih da ćemo moći da kupimo dodatne količine gasa sa teritorija i nekih drugih zemalja, ruskog gasa, da sa sigurnošću možemo da čekamo i izvesnošću prvi i drugi kvartal sledeće godine, bez obzira na to kako će teći razgovor između Rusije i Ukrajine. Ruskim prijateljima na tome. Razgovarali smo i o brojnim značajnim infrastrukturnim i drugim ekonomijama. Dobili smo novi kredit od 172 miliona evra. Mi iz budžeta dajemo 57 miliona evra za 3 projekta, dodatnih 90 miliona ulaganja u prugu Stara Pazova-Novi Sad, dodatnih 120 miliona, 100 do 120 miliona za dispečerski centar i dodatnih 12 miliona evra za projekat pruge Valjevo do crnogorske granice. Zatim ćemo ići na izgradnju potpuno moderne pruge upravo na tom pravcu. Dakle, to sve radimo sa našim ruskim partnerima i to je za nas od izuzetnog značaja. Silovije mašine rade odličan posao na Đerdapu, RŽD radi izuzetan posao u Srbiji. Ono što bih takođe želeo da dodam, to je u sferi kulture, pored pisma Patrijarha Irineja koje sam preneo, hoću se zahvalim ruskoj strani na podršci izgradnji za nas veličanstvenog hrama Svetom Savi u Beogradu i ovaj centralni oltarni deo biće završen uskoro, a ja sam pozvao predsjednika Putina, mi ćemo uložiti još mnogo novca, dakle, mi smatramo da to pre kraja sledeće godine može da bude završeno i pozvao sam predsjednika Putina da dođe u Beograd. Ekonomske i kulturne saradnje, ona je dobra, rekao bih odlična. Posebno hoću da se zahvalim predsjedniku Putinu što poštuje nezavisnost Republike Srbije, što poštuje naš suverenitet i naše pravo da sami donosimo odluke. Srbija se nalazi na evropskom putu, ali je Srbija potpisala i trgovinske sporazume sa Evroazijskom unijom i Srbija, bez obzira na to što se nalazi na evropskom putu, nije i neće smanjivati ni obim svoje saradnje, niti biti manji prijatelj Ruskoj federaciji. Naprotiv, nikome nećemo da dozvolimo da se meša u naše odnose prema Ruskoj federaciji. Mi ćemo naše prijateljstvo da gajimo, našu bliskost da čuvamo, naše bratstvo da baštinimo i to nam niko ne može oduzeti bez obzira na to koliki pritisci bili. Kako je Vladimir Putin imao vremena za nas, imao vremena i za mene, a idem tamo zato što mi smo već kupili mnogo važnih i dobrih stvari. Predsjednik Putin me je posavetovao kad smo bili na Danu pobjede na paradi. Predsjednik Putin me je posavetovao šta da kupimo. Ja sam poslušao taj savjet i mi to sad treba da nam dođe u Srbiju. Pa polako, u skladu sa našim finansijskim mogućnostima, ali sve to dobro ide. Odlično ide i zahvalan svima. Nemamo nikakvih problema po pitanju te saradnje. Президент сказал, что в любом случае в следующем году он будет вместе с нами открыть храм Святого Савы, который один из... Господин президент. Спасибо. Спасибо.